В библиотеке сотрудничества книги, сотрудничество, да. книга избранного, которая стала лауреатом премии «Мне шло да, вот, Спасибо. Я вас очень попрошу все-таки сказать на вас, он такой библиотеки. Не именно нашу. Вообще под видео Киева. Ну, библиотека вот действительно, что традиционно форма изживается. Тем более, что финансирования даже на ту традиционную форму никакое. Я вижу по библиотекам нашего района. Есть хорошее, есть никуда вот, библиотека как некий центр, они не говорят, досуга, а центр общения, общения с литературой, с искусством, с единомышленниками, с людьми, с интернетом в конце концов. То есть, поскольку сейчас человек по существу очень одинок. Хотя это информационное наше время, и полно народа, значит, города перенаселяются, где все больше и больше, но а человек становится одиноким. И вот привлечь, дать ему возможность этому человеку почувствовать себя не одиноким, то ли вместе с людьми, то ли вместе с книгой, то ли и так далее. Вот это такая функция, миссия библиотеки. И тут уже, конечно, можно давать ему как можно большую возможность реализации человеку, релаксации в том числе, отдохновения, переключения рода деятельности, вот даже в пределах интеллектуальной или деятельности переключения. Вот. Потому что сейчас доступны источники информации интеллектуальной, духовной, художественной, всякой-всякой, всякое всякой. И вот нужно просто уметь взять. И вот такое место, где то вот можно кто-то берет профессионально и дает людям то, что им нужно. Пожалуйста, представьтесь. Григорий Фолькович. Спасибо. Очень приятно. Спасибо вам ага. большое.